Вітаю вас, любі глядачі. Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я дякую всім, хто нас дивиться. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночки і обов'язково пишіть коментарі під цим відео. Сьогодні у нас в гостях екстрасенс Сергій Кобзар. Я вас вітаю. Доброго времени суток. На нашому каналі ми вже розглядали родові програми з точки зору родології та психології. Сьогодні ж я хочу поговорити про силу роду з точки зору езотерики. Что ж такое родовые программы в эзотерике? Ну, смотрите, родовые программы на самом деле в эзотерике очень сильно плотно пересекаются с психологическими родовыми программами, потому что если брать, допустим, сугубо какие-то эзотерические, магические да, моменты, то по факту что мы имеем? Мы имеем момент того, что по роду могут передаться какие-то негативные программы, да, то есть там какие-то порчи проклятия по роду могут пойти какие-то отработки, как говорят сейчас, кармические отработки, да, то есть тоже такое мы видим сплошь рядом. Но по факту, если копнуть еще глубже, то часто, допустим, особенно это касается женщин при выборе мужчин, также отыгрывают родовые программы, да, то есть моменты того, какие были взаимодействия матери с отцом или там дедушки с бабушкой, да, то есть эти программы, они тоже на генетическом уровне передаются, берут дальше. То есть, поэтому момент родовых программ, он имеет прямое пересечение как эзотерическое, так и, скажем так, психологическое. И сказываться может не только в моменте того, что, допустим, человек родился, живет, э, вроде бы все правильно, вроде бы все хорошо, но при этом вылазят какие-то программы, да, какие-то отработки, которые, в принципе, он вроде не заслуживает, но по факту, когда копнешь, выясняется, что это отработки э, по роду там, предыдущего там, 2-3 поколения. Да? Но такие же программы есть и в психологии. То есть, к сожалению, это есть, и они проявляются сплошь и рядом. Угу. А, еще финансовые, кажется, есть такие, так. А, если проблемы финансовые у твоего рода были, то и в тебя будут, и от этого никуда не денешься. Моменты финансовых перекрытий, моменты э, рождения детей, моменты э, выстраивания отношений. Моменты долгожительства, да, то есть есть тоже такое, что, допустим, в роду не живут долго мужчины, или там не рождаются мужчины, или не рождаются девочки, да, то есть момент э, э, того, что фамилия, допустим, на каком-то поколении остановилась, дальше, допустим, только девочки, или дети не, не вырастают, или, допустим, э, у детей нет детей, да, то есть, грубо говоря, род замирает. Таких программ очень-очень много. То, і проявляться, опять же, вони можуть теж ну і в будь абсолютно абсолютно. Просто завжди треба капітати, якщо цей момент все таки більше зв'язаний з езотерією з магією, або моменти більше зв'язані психологічні. Як можна використати силу свого роду? Якщо родові програми це більш про негативне, ми говоримо, а як взяти позитив від свого роду от щось хороше. Скажу так, максимально нужно взаимодействовать с родом. Для того, чтобы понимать, что это, надо себя представить, грубо говоря, каким-то, там, не знаю, листиком или веткой, и понимать, что дальше идет ветка более мощная, потом еще мощнее, потом э, столбур, да, дерево, потом идут корня. И вот э, чем глубже вы сможете копнуть в энергию этого рода тем больше у вас будет подпитки. Плюс понимать, что само это дерево родовое, оно заинтересовано в том, чтобы эти ветки, листья разрастались дальше, эта крона укреплялась и так далее. Обычно программы, связанные с финансами, с отношениями и с продолжением рода, да, с детьми, часто, если есть какие-то перекрытия, блоки, можно снять и прокачать, опять же, по силе рода, то есть, грубо говоря, там не получается завести долго детей, если подпитать силу рода, род, как правило, вытолкает эту проблему, да, и поможет ее решить. По финансам, то есть, если найти, где было перекрыто, убрать это перекрытие, эта энергия пойдет, и опять же, оно наполнит того, кто запросил, грубо говоря, сделал по этому запрос. В принципе, по здоровью, то есть, потому что есть много болячек, которые передаются тоже родовыми какими-то моментами. То есть, надо просто понимать, что на вас одном не замыкается все, да, то есть вы всего лишь там какой-то листик или маленькая веточка, а ниже идет уже дерево, идут корни, если копать э, ниже, то есть можно взять, грубо говоря, выйти на первоисточник, можно найти, где идет э, какое-то какое перекрытие и получить, опять же, подпитку. Взаимодействовать однозначно стоит. Вот что надо понимать, опять же, пример с деревом вы, если будете копать, вы будете видеть, что все время разветвления какие-то есть, да, потому что -то одни поженились, а вторые поженились, разные фамилии, фамилия там перетекала сначала только мужская, потом выяснилось, что ушли полностью в женскую ветку и так далее. То есть, в принципе, в природе то же самое, да, то есть сильные какие-то, если брать сорта, да, то есть они имеют момент того, что идет какой-то обмен, да. Здесь также самое надо будет это копать и тоже это понимать, что есть вот такие вот пересечения. То есть не обязательно разобрать прямо, желательно, конечно, было бы хорошо разобрать там по фамилиям, по всему, но как минимум понимать, что есть разные э, потоки, больше того, э, каждая вот этот поток, каждая эта, каждая эта ветка, она дает, грубо говоря, свои плюсы, но также и свои минусы. Но это все можно всегда корректировать. Тобто треба чим глибше ти знаєш, чим далі ти знаєш історію свого роду, там прізвища, чим займалися ці люди, тим простіше звернутися до нього, так і і простіше взяти сили. Якщо ти не знаєш про свій рід нічого, що, що тоді робити? Мені кажется, тут момент навіть не столько, Допустим, понятно, що якщо ти, допустимо, вивчив там по альбому, ти розумієш, де хто є, да, і розумієш, що вот це там. Дедушка, прадедушка это все но часть тебя, то есть в, тем, в, в тебе есть какой-то геном, его да, пусть маленький, но он где-то там есть. И по сути, не было бы его, не было в тебя, то есть, это все равно какая-то ценная цепочка. Это одна степень восприятия. Если вы, допустим, были на кладбище, вы нашли э, предыдущие какие-то поколения, родственников, которые, может, даже в другом месте похоронены, где, допустим, второе, третье, да, то есть это э, следующая степень взаимодействия. Но. Даже момент самого осознания, что вы, вот, не с вас это все началось, а что вы являетесь уже плодом э, вот этого, всей этой ветви, оно тоже дает определенную подпитку. Само принятие, даже само внутреннее обращение, допустим, вы не знаю, там, сирота в детдоме выросли, то есть все равно у вас есть эта ветка, просто, скорее всего, у вас как саженец где-то взяли, пересадили с одной области в другую, и вот так вот получилось, да? Э, то есть, если даже к нему взывать, роду, по факту можно получить отклик. В любом случае, надо просто усвоить, понимать, ну, четко понимать, что э, сам род заинтересован в том, чтобы было продолжение, э, для того, чтобы оно было максимально здоровое, счастливое, то есть никто в роду не думает о том, чтобы ветка оборвалась, чтобы она сгнила, чтобы все мучились и так далее. Нет. Як можна правильно звертатися до роду? Це якась медитація має бути, чи якісь правильні ритуали, чи можна просто використати як молитву, наприклад. Як це правильно робити? Ну, смотрите, ніби поняття правильно. Тобто, в будь-якому випадку, с з родом у нас где-то на уровні підсознання, да? тобто, в будь-якому то тобто, просто є ритуали, допустимо, які направлені ну, чаще всего. привязку по роду, да, усиление по роду. Это делают тогда, когда хотят по финансам прокачаться, когда есть какие-то вопросы по отношениям, по детям. Ну, иногда еще родовые защиты, да, то есть все. Это если брать какую-то магическую составляющую. Но момент медитации как бы здесь ничего нету плохого, то есть это только в плюс пойдет, потому что, по сути, опять же, ты можешь через медитацию запитаться, опять же, на силу рода или взаимодействовать, да, то есть, может быть, спросить какие-то моменты в то, что тебе непонятно, или, может, нужна тебе какой-то послать какой-то запрос на какую-то поддержку или, не знаю, открытие какого-то вопроса, да, то есть э, если брать молитву, ну, по сути, если брать корень, то молитва от медитации в корне-то не отличается, то есть это будет то же самое. То есть, по сути, любой э, способ, которым вы можете взаимодействовать с родом, он приемлем. Э, какого-то правильного, неправильного нету, то есть главное, опять же, вернусь к Потому что надо принять что есть не только вы и максимально с этим взаимодействовать То есть если вы поверьте если вы будете туда посылать какой-то э, запрос и э, вы получите оттуда обязательно отклик это как взаимодействие опять же с мертвыми да? то есть то же самое то есть, ты посылаешь запрос ты получаешь отклик здесь точно так же просто это если на кладбище вы взаимодействуете там масса всего есть и касающегося людей и не людей мертвого живого и так далее то здесь это ваша, то есть это ваша составляющая, это ваша энергетическая часть, которая, опять же, она имеет не только какую-то иллюзорную силу рода, но оно идет у вас в крови, оно идет у вас в ДНК, то есть вы от этого никуда не денетесь, вот что вы это дальше передадите, и когда-то вы тоже будете какой-то частью этого древа. Угу. Просто у нас найбільш таким частим запитанням було, коли ми розглядали з психології, це що робити, коли ти не знаєш там, наприклад, свого батька, ти знаєш лише рід матері, а батька в тебе не було. Ну різні обставини ж бувають або ж ти та ж сама сирота. І от якщо ти нікого не знаєш із свого роду, то ніяк ти не можеш звернутися до нього. Виходить, ти можеш, просто як відчувши себе частиною цієї системи родової, правильно. В любом случае вы будете, вы не можете, вы можете, вы не можете не увидеть э, лица, вы можете не увидеть э, э, там кто это именно, там дедушка, бабушка, прабабушка, неважно, но вы все равно почувствуете себя в этой цепочке. Э, Когда-то давно я помню мы проводили в группе медитацию именно тоже по роду, да, то есть и было интересно там посмотреть кто у тебя идет по роду, кто за тобой стоит, да. Визуально, но опять же, опять же, у каждого визуализация своя, то есть кто-то визуал, кто-то уходит в ощущение. Допустим, в моем случае чувствовалось именно момент того, что стоишь, допустим, ты и идут сзади тебя еще какое-то количество мужчин. Лиц ты их не видишь. Ощущение просто есть в каком-то временном таком прорыве, ты понимаешь, что вот этом, там, этому человеку сто лет, да, этому больше. И еще такой момент, когда вы взаимодействуете через медитацию, может быть ну, по крайней мере, в моей практике такое было, своеобразная подмена, то есть вы можете увидеть своего отца э, в роли ребенка, да, там, или деда своего, то есть может быть и такое, то есть это не обязательно, что вот так, потому что не забывайте о том, что у нас есть, ну, кровные родственники, а все, что касается э, родовых моментов, это все-таки больше кровная, да, а есть же еще кармические, поэтому вот эти вот пересечения, они могут возникать в любом случае, потому что, допустим, взять там, у нас была программа, когда прорабатывался рот, опять же, человека, который вырос в детдоме, полностью устаканился сам в этой жизни, полностью реализовался, но и вот-вот колбасил момент того, что кто там родители, почему так сложилось с этим, он ничего не знал, пытался выяснить, нет. А через медитацию вышел так, что есть какая-то отработка, что когда-то он так поступил со своим э, ребенком. Опять же, мы это не докажем никак, но он, на его запрос пришел такой ответ, и он его принял. И те вопросы, которые Його напрягали, які создавали ему боки, вони були решены. Поэтому вона не бояться. Так, можна це все списати на якісь, але якщо воно дає вам плюс, воно вам дасть плюс, треба це. Mm -hmm. Ну так, да, дійсно, у нас, коли якісь проблеми, це або з іншого життя з попередніх наших життів, або ж це пов'язано з родом, ті ж самі фінансові проблеми, або ті ж самі проблеми з дітьми чи з відносинами. Есть, когда они закладываются сейчас, допустим, можно взять, видеть, допустим, я недавно наблюдал э, картину, как, допустим, там две сестры там, родные или двоюродные, неважно, и там племянник, вот она ему дает там деньги, а мама тут же говорит, э, не бери, ничего у нее не бери, вообще деньги брать нельзя, выкини, они грязные. То есть это мальчику уже там годика в 3-4 закладывают программу того, что деньги – это грязь, что взять их нельзя, что принимать то, что дается просто так, нельзя. То есть понятно, что оно звучит сейчас как-то смешно, но когда он так в лет в 30 начнет ходить по психологам и выяснять, почему бабки не идут или идут очень тяжко, или уходят, оно уже будет не так смешно. И тут возникает момент того, что получается, он как бы вложил вложила программу «Мама». Ну, по идее, она должна как-то ее как взять отработать. То есть, ну, скорее всего, отрабатываться она будет, опять же, через ребенка, потому что больнее всегда через детей то, что происходит. То есть тоже такие моменты надо учитывать. Вот это все имеет очень тесное переплетение. Кармические родственники, кровные родственники, эзотерические программы и психологические программы очень сильно переплетаются. Просто если, допустим, их как-то разделять, то все, что наве внутри там рода придумали, намутили, здесь создали, это, допустим, можно отнести больше к психологическим, они просто через поколение уже приобретут такой эзотерический оттенок. А еже, когда это влияние идет извне в рот, да, допустим, то есть на крестинах, на свадьбах, на, днюх, на днях рождения, на каких-то порчах, когда делается перебросы судьбы, допустим, то это уже такое, знаете, как инфекция, да, то есть ее внедрили, и она уже проявляется дальше где-то по роду, но по факту это имеет сугубо уже не психологический, а сугубо э, магический смысл. Угу. А порча же тоже может, так, через род проходить? Если когда-то там прабабку какую-то прокляли, и она не сняла эту порчу, может это передаваться дальше по роду? Порча на самом деле, то есть э, не держится прям все, порча может нести последствия до, потому что, ну, так, чтобы именно на десятилетия, на года там и так далее, это чаще проклены, проклены, как чаще, чаще всего, кровников или какие-то вон выходящие ситуации. В моей практике была ситуация, когда проблемы были по роду с мужчинами. Мужчины доживали до определенного возраста, умирали, тяжело очень вынашивались, практически всегда там было обитие пуповины, то есть, ну, вечно такой геморрой, геморрой вечно связаны с мужчинами, вот. И когда начали копать, выяснилось, что когда-то там в начале прошлого века была ситуация, когда там он был каким-то, ну, таким, как, скажем так, ну, кулаком, как говорили, да, в селе, то есть, вот. И он там бросил, оказывается, женщину, э, которая у него работала. Там погиб, оказывается, ребенок, и она его прокляла. И вот с того времени у них пошли такие трабы. Хотя, опять же, пока до этого докопались, и когда, помню, первые... Э, Первые разы были не со мной, то есть это до этого человек был на медитациях, он это видел, а потом это начали разбирать дальше, то есть и вот это сложилось, то что он видел на медитациях, то что э, в, выпадала в картах родовые, э, родовая отработка, вот только тогда у него сложился этот пазл. Угу. А самого, как это с родовыми программами, откуда когда вас приходят люди с запитом, через карты, чи через якийсь гипноз, через что-то такое? Карты на самом деле это всего лишь э, картинки, которые э, включают ассоциативную связь э, абсолютно у любого человека, у кого-то больше, у кого-то меньше. Сейчас очень много развилось второго, а второго это не практик. То есть это, ну, скажем так, пошли мы все дружно в музыкальную школу, мой любимый пример. Взяли там, научились все играть как-то на скрипке. Кто-то просто по итогу через 10 лет играет где-то в симфоническом оркестре, а кто-то как пилинька у кузнечика, так и пилинька кузнечика. Все. То есть, поэтому э, не может оно нести. Там есть э, ритуалы, которые можно сделать там с помощью, опять же, карт Но они, по сути, являются все равно инструментом. Я стараюсь этим заниматься. или через кровь. То есть, если брать э, по кладбищу, мы можем, опять же, через э, породу покопаться, грубо говоря взаимодействовать с теми, кого нету. Если у нас нет такой возможности, допустим, у нас нет возможности выехать туда на кладбище, у нас нет фотографий и так далее, тогда можно взаимодействовать через кровь человека, который, допустим, обратился, да, то есть и делать запрос уже через него. То есть, ну, это вот так работает. Uh -huh. Специальный ритуал с кровью, сами, так? Там не то, чтобы это... На самом деле, многие ритуалы можно проводить, опять же, через кровь, потому что когда копаешься, ты понимаешь, что это интерес идет результаты не только у людей, которые заказывают, но и тех, кто, допустим, по роду есть в этом тоже интерес. То есть, допустим, нету детей долго, да, или допустим, беременеть не могут выносить, или же допустим, не могут выйти замуж, да, долго, или допустим, по финансам какие-то моменты. То есть, ну, это самый, скажем так, действенный момент, это взаимодействие, опять же, по крови, по роду. Um... Людина може сама зрозуміти, що в неї є оце, от якісь відпрацьовки родові, чи е, треба обов'язково до спеціаліста якогось звертатися, е, щоб допоміг розібратися з цим? Я думаю, що чоловік може розібратися без всяких спеціалістів, якщо він буде совміщати свої лічні відчуття і логіку. Угу. От і все. То есть, потому что если начать бегать по специалистам, то я думаю, что картину очень сильно размоют, как минимум, как максимум сугубят. То есть э, поэтому надо просто взять какой-то здравый анализ, а он должен появиться тогда, когда появится какое-то внутреннее чутье. В любом случае, опять же, ну, интуиция – это момент опять же, взаимодействия подсознания. Все работы делаются все равно через подсознание, поэтому чем больше вы с ним коннектитесь, тем больше у вас будет э, результата. Угу. Цікаво, дуже такі родові ці програми. Насправді, я раніше не задумувалася над цим, що там десь щось звідки сіде. Ну, тобто є моє життя, я з ним роблю, що хочу, і ніхто на це не впливає. А виявляється, на це впливає дуже ну, просто неймовірна кількість факторів, і попереднє життя, і ще й рід. Дуже цікаво в цьому розбиратися. Ну, смотрите, сейчас вы живете жизнь, можно жить так, как хочешь и так далее вроде бы. А по факту пройдет там 200 лет и начнут копать, и найдут бабку, скажут, блин, она там чудила полным ходом, мы сейчас отгребаем. А может быть, наоборот, они скажут, блин, она жила и была счастливая, она знала какой-то секрет счастья. Она из-за этого прожила долго, она выглядела молодо, у нее хорошо все складывалось. Блин, а у нас этого нету, почему? Значит, мы где-то косячим, и они возьмут. То есть тут как бы оно, Будущее закладується в настояще. Угу. Любі друзі, закладуйте своє майбутнє зараз. Думайте про своїх нащадків. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, ми розглянемо це питання. Можливо, я чогось щось забула запитати, що вас цікавить. А на, на цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. Дякую вам, до побачення. До побачення.